Панорама старого Таллина со знаменитой смотровой площадки, городские башни, церкви, церковь Оливиста, многочисленные черепичные крыши, вчера ночью был обильный снег, вот остатки его сохранились, здесь еще остались на крышах. Церковь Святого Духа, Таллинская ратуша, улица, подъем на Выжгород. Церковь Нигулиста и башня Кикон-де-Кёк. Да, этот город остался в моей душе навсегда. Еще с 1980 -го олимпийского года, когда впервые в жизни я его посетил сразу после Таллинской регаты. И до сих пор сюда стремлюсь. И до сих пор нигде я не видел такой средневековой сказки, как в этом северном эстонском городе мастеров. Был такой фильм «Город мастеров», который здесь и снимали. Действительно, в каждой улочке, в каждом доме, в каждой церкви здесь произведение искусства, что-то удивительное, неповторимое, оставшееся от 15-16 веков, когда застраивался город.